я сегодня да, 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 буду немножко говорить по сфере и реализации биогаза <со> Либо да, же, да. другими словами, я постараюсь сегодня рассказать о той сфере, куда мы собираемся инвестировать при наличии инвестиций, и что будет ну, происходить с этими инвестициями в процессе работы в таких проектах. То есть я расскажу о проблемах, о текущих расчетах и перспективах данной области. Ну, как обычно. Все у нас говорит, мы начинаем по традиции с сферы обращения с отходами. Если мы посмотрим на э, краины Еврозоны, которые еще в 2007 году имели приблизительно 40% отходов, которые перерабатывались, и 20%, которые сжигались, и лишь небольшая, небольшая их часть, то есть лишь на половину переработки 40% они попадали на полигон. Что касается Украины, конечно, ситуация кардинально отличается. Украина Украине в 2011 год по данным Минрегиона, 94% всех отходов попадали на полигоны. Лишь равномерно небольшая доля по 3% либо перерабатывались, либо, как мы уже знаем, сжигались на островах, сжигали на которые в Крыму работают всего вот. Поэтому с этого слайда можно сделать вывод, что полигоны в Украине преобладают, э, они будут оставаться по-нашему основными объектами складирования отходов в первую очередь. Ну и, соответственно, какое состояние этих полигонов можно увидеть на следующем слайде. Фотография, в красной, красной зоны. Что происходит на данный момент в стране с объектами складирования отходов, такие как полигоны? Ну, в первую очередь, по государственной политике, закрытые, вернее, перегруженные полигоны должны быть закрыты. Если смотреть на тенденцию ежегодно, вернее, с прошлого года по настоящий год, такая тенденция имеется, количество полигонов перегруженных уменьшается. Также достаточно большое количество полигонов от общего количества, я напомню, если не звучала эта цифра, порядка 6 тысяч полигонов у нас насчитывается. Вот. Из них в прошлом году 10% требовали культивации, в этом году уже на 3% ниже, то есть около 7% полигонов, которые требуют рекультивации, то есть усилания поверхности изоляционного материала. Ну и, конечно, достаточно большое количество у нас полигонов, которые не отвечают нормам санитарно-экологической безопасности, и в первую очередь они требуют паспортизации, то есть что понимается под этим мероприятием, это не что иное, как иметь паспорт полигона, в котором будет написано, какому классу объект он относится, ну и, соответственно, инженерные системы сети, которые на нем должны строиться. Также наблюдаем положительную тенденцию в этом направлении. Количество полигонов, которые требуют паспортизации, у нас все равно тяжело уменьшается. Какой общий вывод можно сделать? Все эти мероприятия представлены на этом слайде, а это только часть из тех мероприятий, на которые направлена государственная политика в данной сфере, они должны сопровождаться строительством инженерных систем. В первую очередь, систем сбора биогаза, как основного источника энергетического сырья, и во-вторых, как источника, который не влияет на окружающую среду. Вот, собственно, как должен выглядеть инженерный полигон. Он в любом случае должен иметь и систему сбора биогаза, должен иметь систему обработки и фильтрационных тела полигона, и должен быть оборудован системами мониторинга окружающего воздуха и подземных Э, вот. Какие должны быть инженерные полигоны? Какие же нормативные документы сейчас существуют в Украине для реализации всех, скажем так, запланированных э, мероприятий? Ну, в первую очередь, мы с 2005 года имеем достаточно хороший ДБР, который э, указывает на большое количество требований, которые должны быть соблюдены при эксплуатации, и особенно при строительстве новых полигонов. В первую очередь, этот документ он определяет необходимость проектирования совместно с новыми полигонами системы сбора биомассы. Это можно отнести к положительным качествам такого документа. Во-вторых, этот документ он устанавливает порядок расчета газообразования на, на данных полигонах и приводит в достаточное количество технических аспектов строительства этих систем. То есть как они должны выглядеть. Но с другой стороны, методики, которые представлены в этом документе, они несколько устарели. И они, в первую очередь, приводят к переоценке разообразования, во вторую очередь, те, кто сталкивается непосредственно с системами сбора газа, испытывают технические трудности при их эксплуатации. Следующим документом в этой области, на который, в частности, я ссылаюсь в своей практике, это постановление завершим Министерства ЖПХ, про отходы, а конкретно про биогаз полигонов, которые используются в коммуникационных установках. Достаточно хороший приказ, он определяет схему системы сбора, элементы, которые должны у него входить. Он устанавливает правила к топливу, а конкретно к биогазу. Ну и непосредственно определяет ну, те системы подготовки, которые должны использоваться или, возможно, будут использоваться для подготовки этого топлива. Ну, скажем так, несколько негативный негативным моментам данного документа, не то чтобы не негативно, а, как правило документы такого уровня, они не включают положение, которое написано в колонке с красным минусом, это отсутствие технического обоснования, технологических аспектов данной схемы. Тем не менее, оно должно где-то присутствовать, и по нашему мнению, этот пункт должен присутствовать в нашем э, ДБР. Несмотря, скажем, на такие проблемы с, нас, с нашей, нашей нормативно-правовой базой в, в сфере, извините, проектирование полигонов и эксплуатации уже действующих полигонов, на данный момент в Украине проведено достаточное количество теоретических и экспериментальных исследований, которые позволяют нам в первую очередь доработать нашу нормативную базу и наполнить ее теми данными, теми достающими данными, которые на данный момент являются актуальными и отвечают современной реальности в области строительства инженерных систем, в области строительства полигонов и тому подобное. Ну, буквально два слова. Разработана уже украинская модель на заобразование. Она используется на данный момент для расчета вернее, скажем так, используется часть этой модели для расчета национального кадастра. Она внедрена и вот в 2010 год. Расчет выброса проводился по параметрам этой модели. Также проведено достаточно большое количество различных методов определения газообразования в полевых условиях, которые на выходе дали достаточно большую базу данных для составления нормативной базы Украины. Что касается системы утилизации биогаза, то есть очевидно, биогаз, который собирается с полигона, он должен быть утилизирован, утилизирован правильно, утилизирован с производством полезных видов энергии. Вот. Здесь с технической точки зрения нет никаких скажем, ограничения. Почему? Поскольку биогаз может использоваться в различных направлениях. Он может использоваться и в пределах полигона, может использоваться и за пределами полигона путем его транспорта по э, технологическим, скажем так, газопроводам. Либо же может использоваться для производства топлива или как эквивалент природного газа. Технологии под реализацию каждой идеи достаточно развиты в мире, в странах Европы, в частности, они уже находят свое, скажем так, отображение э и у нас, в нашей стране, о котором я скажу немножко э позже. Мы ну, можно увидеть, что использование полигон полигонного газа на в районах самих полигонов. Это может быть с использованием таких технологий, как газовые двигатели, как турбины, микротурбины, как ну, системы испарения фильтрата. И несколько э -э, такой альтернативный вариант – это топливные линии. Но, к сожалению, они пока находятся на уровне демонстрационного. Вот. Более интересно представляет использование биогаза за пределами полигона, поскольку этот газ может использоваться как низкокалорийное топливо, например, водогрейных, оплат, котельных, ЖКХ, как э, топливо или дополнительное смесевое топливо в паровых котлах крупных ТЭЦ для обогрева центрального теплоснабжения или производства электроэнергии больших э, районов, городов и тому подобное. Либо могут использоваться э, напрямую в обжиговых печах кабинетных заводов, так да, и в обжиговых печах энергетических заводов и тому подобное. Вот, что касается производства топлива, Здесь также есть большой опыт европейских, скажем так, стран, которые производят уже сейчас биометан. там все, в частности, это Германия. Вот. Есть станции по производству автомобильного топлива и им автомобилей. Мы попытались оценить самый интересный, на, на мой взгляд, момент, это экономическую составляющую всех этих скажем, система сбора и направления утилизации биогаза. Данные здесь предварительные. Они были сделаны в 2010 году, но тем не менее мы рассматриваем практически все возможные технологии утилизации биогаза, которые целесообразны с технической точки зрения в нашей стране. Конкретно из технических параметров мы рассматриваем достаточно крупный полигон, который может обслуживать город с населением полмиллиона человек. Мы рассматривали способы утилизации биогаза, это сжигание на факеле, реализация которого ранее была возможна, ну, и до сих пор, наверное, остается возможной в рамках Киотского протокола. Мы рассматривали технологии использования собранного газа в длительных мукнозаниях с производством электроэнергии, подачу этого газа в котлы, в котельные, которые находятся на расстоянии 1 километр, ну и, соответственно, производство топлива для автомобилей. Ну и внизу самая последняя строчка, простой срок окупаемости таких проектов. Ну чуть выше их неориция. не Мне трудно заметить, что без дополнительных источников финансирования приблизительно все эти проекты находятся на одной, скажем так, линии окупаемости. Срок окупаемости остается достаточно высоким и не является привлекательным для инвестирования. Если мы посмотрим Хочу отметить в таблице, что э, опция с зеленым тарифом, она остается альтернативной, я не скажу немножко позже. Вот. Если мы посмотрим конкретно по технологиям, то видно с, икон... с, с, и... с инвестиционной стороны, что приблизительно строительство 200 метров заранее сказано своей оно оказалось равняется э, э, по своей составляющей... Э, схемам производства топлива для автомобилей. Если мы посмотрим на эксплуатационные затраты, то здесь возникает достаточно большая разница. Поэтому это и все моменты необходимо учитывать при разработке конкретного проекта. По нашему мнению, также является достаточно перспективным использование биогаза для производства тепла, либо для производства технологического пара в сфере промышленности, для которой, как мы знаем, цена на природный газ остается достаточно высокой. Она не субсидирована по сравнению с сферой ЖКХ, поэтому могут быть достигнуты сроки купаемости, которые ложатся 5-6 лет. Но теперь поговорим немножко о производстве электроэнергии. По нашему мнению, это единственный способ реализации таких проектов, поскольку при наличии э, приемлемых тарифов на э, проданную электроэнергию, а конкретно я буду говорить о зеленом тарифе, то срок окупаемости таких проектов может составлять порядка 4,5 миллиметров. А в некоторых случаях может быть э, и ниже. Какие стимулирующие механизмы у нас в Украине разработаны по этому направлению? Ну, все мы знаем, что закон про электроэнергетику Украины он включает составляющие зеленого тарифа, который была внесена ранее. Но, к сожалению, этот зеленый тариф распространяется на объекты ветроэнергетики, малой гидра, солнечные коллектора, ну и на твердую биомассу в размере 2,3 коэффициента. Что касается биогаза, то из этого закона понятие биогаза выпадает, поэтому данный сектор пока приостановлен из-за отсутствия основного механизма стимулирования. Если мы посмотрим на то, что происходит в этой области, то на данный момент в нашем Верховном Совете находится законопроект, представленный здесь на слайде, который сейчас прошел уже первое чтение и был одобрен народными депутатами как закон, который может установить зеленый тариф на производство биогаза. Ну и здесь ниже представлена схемка. Мы попытались сравнить наш тариф которые мы пытаемся получить с тарифами, которые сейчас здесь в Европе. Как видно, мы занимаем приблизительно центральную позицию, поэтому можно сказать, что требуемые нами тарифы они остаются достаточно приемлемыми для условий Украины. Вот. Другим стимулирующим механизмом в области возобновления источников энергии есть закон, который у нас изменения к принятию налогового кодекса Украины, в котором четко... Прописано следующее положение, что оборудование, которое работает на заблоняемых источниках энергии, может освобождаться от налогообложения при ввозе. Такого оборудования оно может освобождаться от оплаты налога на дополнительную стоимость, и предприятия, которые его используют, могут освобождаться от оплаты налога на прибыль на определенный срок. По нашему опыту, к сожалению, в Украине мы не знаем ни одной компании, которая в сфере возобновляемых источников, а именно в сфере производства биогаза имела бы возможность пользоваться такими привилегиями. И за, как говорят, скажем, люди, которые сталкиваются с этим направлением, большой бюрократической процедуры, большой пакет документов, разрешительных актов, приказов и тому подобное должен быть подготовлен для того, чтобы получить эти механизмы стимулирования. Поэтому вывод можно сделать следующий, что на данный момент есть большие перспективы с точки зрения законодательных механизмов в плане развития данного сектора, но они пока остаются еще несколько подвижными. Вот. Но, несмотря на это, в Украине уже есть, есть ряд реализованных проектов, в частности, одним из первых проектов, это пилотный проект, который реализован в Хмельницком. Цель проекта достаточно простая, это собрать со свалки газ, очистить его и подать э, инфракрасные нагреватели для обогрева ремонт мастерской, где демонтируется оборудование местного э, полигона. Проект реализован, работает, э, скажем так, используется нами и всеми желающими, кто заинтересован в качестве пилотного демонстративного проекта, на который можно посмотреть. Вот. Что касается полномасштабных проектов, в Украине их сейчас насчитывается порядка 10. Вот. Первые проекты, очевидно, реализовывались по схеме э, производства единиц сокращения выбросов то есть, по системе киотского протокола. Реализованы они в городах Крыма, в первую очередь, это Ялта, Алушта. Также такой же проект аналогично действует на полигоне в городе Львов. Что хочется отметить, эти проекты были первыми в серии обращения с биогазом в Украине. И их опыт уже, соответственно, трансферировался на другие проекты, реализованные в Украине. Ну, в частности, это система сбора на Луганском полигоне также предусматривает генерации единиц сокращения выбросов. Это хороший пример Запорожского полигона и полигон э, в городе Кременчуги. Сюда также можно внести и полигон, и систему сбора, которая у нас построена в городе Кременчуге. Вот. Э, как я уже говорил, перспектива остается с экономической точки зрения, э, это производство электроэнергии. Несмотря на то, что мы имеем нек некоторые приостановки в законодательных механизмах с иммунированием, тем не менее в Украине уже сейчас есть компании, которые строят проекты по производству электроэнергии из биогаза. Далеко брать не будем, это Киевский полигон, достаточно хороший проект, по моему мнению. Сейчас там производится приблизительно 80 кВт электрической энергии из биогаза, которая уже сегодня продается в сеть, но, к сожалению, по тарифу который устанавливает НКРЕ для производителей электроэнергии ну, типа ТЭЦ и тому подобное вот. другой пример проекта это проект в Мариуполе изначально он рассчитывался и рассматривался как проект генерации и несокращения выбросов в рамках Киотского протокола но с активными движениями в сфере законодательных механизмов в сфере зеленого тарифа было принято решение установить двигатель с электрогенератором для производства электрической энергии. Также можно отметить некоторые примеры строительства новых систем сбора биогаза, которые сейчас реализуются в Украине. В частности, это проект Чернигови. Здесь что интересно, что основная цель данного проекта – это сбор и утилизация биогаза для производства тепловой энергии в котельных, которые отапливают Небольшой поселок города, который находится недалеко от полигона, расстояние 4,7 7 э, километра. Э, реализует проект непосредственно само коммуны Мерка э, города Чернигом, который заинтересована в получении, скажем, достаточно дешевого источника э энергии. Вот. Также проект интересен с технической точки зрения тем, что в нем реализована э, смешанная система сбора биогаза, которая стоит из скважин, а также из э, коллекторов. Другим примером является строительство системы сбора в, на полигоне в городе Борисполь. Цель проекта – это производство электроэнергии. Ну и этот проект включает обыкновенную систему сбора с вертикальными скважинами. Здесь можно видеть общий вид этапов строительства. Ну и в выводах хочется отметить следующее, что поскольку в Украине отсутствует практически проекты по сбору биогаза, по сравнению с тем большим количеством полигонов, которые должны, скажем, переходить из статуса просто обычных свалок в статус полигонов, инженерных полигонов, существует достаточно большой потенциал реализации таких систем сбора и реализации биогаза, которые являются неотъемлемой частью строительства и эксплуатации действующих полигонов. Освоение этого потенциала для страны имеет некое имеет стратегическое значение. Почему? Потому что, во-первых, использование биогаза помогает нам решать глобальные энергетические проблемы страны, а конкретно это замещение природного газа, вот. а также помогает решать и внутренние экологические проблемы, которые, как мы сегодня говорили, связаны с эксплуатацией этих полигонов, выбросом вредных веществ, пожарами и тому подобное. Но, к сожалению, нормативно-правовая база в этом секторе несколько устарела в Украине, и поэтому, по нашему мнению, как людей, которые сталкиваются с такими проектами, она должна быть дополнена и расширена, согласно уже существующих наработок в этой сфере. Что касается системы утилизации биогаза, то на данный момент существует с технической точки зрения достаточно большое количество всевозможных установок и устройств для использования биогаза. Но с экономической точки зрения, на наш взгляд, наиболее выгодная технология, которая имеет перспективу Украины, это использование литвинитами заранее с производством электроэнергии. Вот. К сожалению, пока еще механизмов стимулирования данной опции нет, но эта ситуация может значительно измениться, если все-таки будет у нас принят закон про зеленый тариф. Ну и, соответственно, опыт эксплуатации первых систем сборов показал нам, что Строительство таких систем сбора в Украине невозможно, оно является перспективным. Вот. И опыт таких проектов должен транслироваться непосредственно на расширение данной сферы. Спасибо за внимание.